Диман, помаши ручкой. Ну, Диман. Ну, еще разочек. Здрасте. Это как его? Не тормозите, а то я чувствую везде. Да. Едем на гору. Ну что вы скажете? Непринцево это наша вся. Вообще в другой стороне, да? Ну вот там вот чуть-чуть. Так, слушай, ну что, ветра нету, мы сейчас на гору. Блин, не успел. До Оренбурга далеко штопать? Че, работаете, мальчики? Правильно. А то ну нахер ваши 4К видео. Так, что вы скажете? Как сегодня провели день? Еще не переобулся? Да я не буду переобуваться. Ну что вы скажете? Ты что, ленивожопый? Как она? Что это за лесники? Ну чё? Сколько рыбы наловили? Ой, щуку поймали. Ну вы приходите к нам кушать или в машине будете? Мы сейчас придем, ваше съедим, потом к себе пойдем. А, вы сначала свое съедите, потом к нам? Мы сначала ваши сидим, свою мы... А, думаете, да, думаете вы не успеете? Вот приехали пожрать тут в поля. Целый день сегодня жрем. А если может за ветер, настроим?